Культура сводится к очень простым вещам, корпоративные, делает свою работу в соответствии с прописанными правилами и процедурами, регламентами и удовлетворения процедурами. Как только на этом остановились, все вопросы сразу отвали, когда задавали вопрос, что такое нужный пациент, а они возьмите маму и заведите в клинику. И вот если вы пропишитесь, и сколько вы столкнетесь с проблем, вот это и есть нарушение культуры. Постарайтесь сделать так, чтобы ваша мама незаметно прошла, как можно меньше столкнулась со сложностями, и у многих людей вот это представляют маму, и сразу становится легче. Ему ну, легче становится проходить это. И очень важная вещь, которая очень мало говорится, это внешние и внутренние клиенты. Внешние клиенты понятно, это пациенты. Но на самом деле кто с ними сталкивается? Коенные клиенты, Ну и может быть несколько здоровье. А между собой вот, внутренние и внешние клиенты, особенно внутренние клиенты, это очень сложная такая вещь, которая требует. поскольку часто получается, что генеральный директор он жизненный пациента может и не увидеть. Но у него есть другие почему, но еще есть почему. Вот это вот отношение, культура э -э -э отношений между внутренними клиентами это является одной ну из самых главных клиентов и в клиниках. Добились ли некоторых финансов, финансовых успехов, оборот достиг каких-то там цифр, операционная рентабельность около 22%. Причем я должен сказать, что ну, поскольку ставилась собственниками задания, то зарплата была белая. Вы, поскольку многие работаете в частных учреждениях, понимаете, что такое белая зарплата. И сколько налогов нужно будет потом. А была реализована задолженность, и клиника была готова к привлечению инвестиций. На 2007 год вот, предложение у клиники было, ну, я не знаю, сколько. Еще, наверное, 50, ну, для детских детей. Возможности были Следствие. Клиника стала их полным цикла от зачатия условного проекта до порождения уже прихожения полноценного новорожденного. Штат 430 тысяч сотрудников, а, причем культура такая, 96, каждый работает на полную ставку. Совместители не принесли. Внедрение ИСО, финансовый аудит международный, зарубежный инвестор в 2006 году в клинику пришел. А, франчайзи, например, предложение по инвестиции. Ну и то, что доставим процентов в месяц. Ну, с каких не развитых стран. Штаты, Германия, ну и так далее. Причем, а, если раньше это были только репродуктологические проценты, то, то на выход очень много сотрудников посольств и зарубежных представителей, которые работали в Киеве, не обожали в и продолжали работать. Все будет Кризис немножко ситуацию развернул. Жизнь сложилась так, что что-то там изменилось в Я в 2000 году покинул там армию. Что-то опять происходит. И что-то будет происходить. И кризис, может быть, напишет новые страницы. И опять-таки, мы правильно должны понимать, и это очень важно для менеджеров, поскольку тема сегодняшней конференции именно менеджерская, Важно, чтобы э, собственники, менеджеры по какой-то причине ставшие разные компании, не тянули этот длинный процесс. сами. Научитесь передавать эстафетную палочку. И двигайтесь дальше. Или меняйте позиции, или как-то что-то проходите. Очень часто человек умнется и думает, что если стал 30 лет в позицию, то умрет на этой позиции, то это примитивное прошлое вот мышление. Так умирают главные врачи. Вот.